С января прошлого года на линии разграничения на Донбассе работает пропускной режим. За это время, по данным правозащитников, условную линию пресекли больше 4 миллионов людей. По 15-20 тысяч человек в сутки в каждую сторону. Но несмотря на массовость потока и более чем годовой стаж работы КПВВ, правозащитники по-прежнему говорят о нарушении там прав человека. Так с чем приходится сталкиваться людям при пересечении линии разграничения? Почему эти проблемы не устраняет украинская власть? И как людям бороться за соблюдение своих прав на украинских блокпостах? Об этом поговорим в ближайшие 20 минут. С вопросами гостю и мыслями по поводу, волонтерского, по поводу э, пересечения линии разграничения в Донбассе звоните нам в прямой эфир. Номер Донбасс Реалии 0800 300 403. Из любой точки Украины звонки бесплатные. Ваше мнение важно. Звоните в прямой эфир по бесплатному номеру 0800 300 403. Ваш голос в эфире программы «Донбасс Реалии». У нас сегодня в гостях правозащитники и глава общественной организации Фундация 101 Андрей Богданович. Здравствуйте, Андрей. Здравствуйте. Андрей, вы сегодня представили, ваша организация представила отчет о годовом наблюдении работы двух контрольно-пропускных пропусков так, на Донбассе. Расскажите, пожалуйста, вот, что вы сегодня рассказывали, какие проблемы там? Если точнее, то мы мониторили полгода. Мониторинг у нас начался в сентябре 2015 года и длился до января 2016 включительно. То есть наши мониторы находились полный рабочий день на контрольном пункте от момента его открытия и до закрытия, то есть без выходных, без, то есть каждый день находились на зайцев и Новотроицком. Проект осу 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 осуществляется при поддержке э, уполномоченного Верховной Рады Украины по правам человека и Донецкой областной военно гражданской администрации. За время мониторинга мы э, выявили ряд проблем, которые, по нашему мнению, требуют решения. По каждому из них мы направляли письма в соответствующие органы власти, чтобы эти проблемы были решены. Но, к сожалению, большинство из них решено властью не было на данный момент. Что это за проблема, если вкратце, да, с чем людям труднее всего на блокпостах? Да, то есть за это время мы зафиксировали семь проблем, которые, считаем, нужно исправить. Значит, Первое, это заминирование территории вдоль дороги, на которой люди ожидают, стоят в очереди, чтобы попасть на контрольный пункт. То есть, точнее, на Новотроицком контрольном пункте, на участке дороги от нулевого блокпоста, так называемого нулевого, то есть блокпост первого рубежа, то есть это, по сути, уже непосредственно линия разграничения, то есть между неконтролируемой и контролируемой Украиной территорией, и до контрольного пункта Новотроицкая. Вдоль дороги э, обоч обочина заминирована, то есть там растяжки, мины, и на данный момент она не разминирована, и э, отсутствуют э, заметные какие-то таблички о об этом заминировании, предупреждающие. То есть есть очень редко установленные форматы А4, э, ну, близкие к этому формату таблички, которые установлены редко, и они не очень заметны. Соответственно, люди которые просто по своим каким-то физиологическим потребностям должны там остановиться, стоят в очереди, хотят там сойти с дороги, поскольку э, туалетов именно на этом участке нету, то бывают случаи, когда люди просто взрываются на этих минных э, растяжках. Мы по этому поводу обращались в э, пограничную службу, в, в Министерство обороны, но на данный момент, к сожалению, получили ответы, что из Минобороны пришел ответ, что э, таблички установленные соответствуют там, европейским стандартам, и, собственно, как бы проблемы они в этом не увидели. Но о реакции власти мы еще поговорим. Вот, если да. можно, дальше вот, тезисно об этих проблемах, что главное, что самое больное. Там. Да, значит, э, следующая проблема это скопление людей на нулевом блокпосту. То есть люди, которые едут не машинами, а э, своим ходом и на общественном транспорте добираются от нулевого блокпоста до уже первого населенного пункта в... на контролируемой территории. Вот если говорить о Зайцево, например, то это Бахмут или Радиомос по старому. Поскольку маршрут автобусный построен таким образом, что это все, то есть один маршрут от момент... от самого Бахмута и до нулевого блокпоста, это все один маршрут. То есть автобус едет, он высаживает людей на контрольном пункте и ждет их. И ждет их. А люди в пешем порядке уже переходят в контрольный пункт. И когда таких автобусов 2-3 одновременно приезжают, соответственно, очереди эти смешиваются, и, соответственно, человек может сесть только в тот автобус, на котором он приехал. И, соответственно, все три автобуса стоят и ждут, пока все люди не пройдут проверку. А в это время, по сути, на нулевке, на нулевом бурпосту скапливается большое количество людей, которым нечем добираться. Которые ждут автобуса. Да, которые ждут автобуса. Там условия, понятно, не приспособлены для того, чтобы ожидать. Плюс есть риск, опять же, каких-то там обстрелов, каких -то непредвиденных ситуаций, и, по нашему мнению, нужно решить это таким образом, чтобы разбить этот маршрут на два, ну, не, чтобы это был не один маршрут, а два маршрута. Один от нулевого блока по стаду контрольного пункта, и второй от контрольного пункта до Бахмута. Соответственно, они будут независимы, то есть подвезли людей, высадили и поехали за следующей группой людей. Дальше, и дальше... что? Вот. Далее это пересечение линии столкновения контрольных пунктов людьми с детьми. То есть э, по, по текущему порядку, который сейчас э, регламентирует работу, пересечения, ну, работа контрольных пунктов и пересечения э, линии разграничения, есть э, такая норма, что выехать э, родители могут с... Э, то есть ребенка можно вывести с неконтролируемой территории с одним из э, родителей, то есть э, там с мамой, например, или с папой. А вернуться назад на неконтролируемые территории можно, надо либо присутствие обоих родителей, либо же доверенность от второго родителя, который отсутствует. И в принципе, эта норма правильная, потому что как бы, из более как бы, опасной территории нужно иметь возможность вывести ребенка. А в чем проблема? Проблема в следующем: что многие не знают об этой норме, что, чтобы вернуться назад, нужно присутствие двух родителей, и, соответственно. Поскольку очень часто бывают случаи, когда люди просто едут с утра там за продуктами, либо снять деньги. Они и... могут вернуться, да? да. Они, по сути, не знают об этой норме, не могут вернуться. И, соответственно, нужно как-то информировать. Допустим, пограничники могут во время паспортного контроля могут предупреждать, что поскольку вы там едете там одна от без отца, допустим, только с, там, с ребенком, все, то нужно будет, чтобы вернуться, там присутствие либо отца, либо его доверенности. Соответственно, уже человек будет понимать, что, возможно, ему сейчас не стоит выезжать, пока не будет там, тех документов, которые нужны. Напоминаю, радиослушателям, с... у нас в студии Андрей Богданович. Мы говорим о полугодовом отчете о соблюдении прав человека mm -hmm. на линии соприкосновения, проведенного фундацией 101 правозащитной организации. Вот мы говорим сейчас о проблемах. И, Андрей, что дальше? Что вы еще заметили? Да, значит, следующая проблема — это случаи там, грубого и иногда даже такого произвола, скажем, со стороны, со стороны проверяющих органов. То есть пограничники, фискальная служба, они осуществляют, ну, пограничники — паспортный контроль, фискальная служба — контроль грузов, товаров, которые люди с собой везут. И бывает, то есть в принципе в большей части вполне нормально общаются с людьми, все нормально происходит, но иногда происходят случаи, которые там не, не там, вписываются ни в какие рамки, Например. скажем. Да? А, ну... Во-первых, может быть такое, что там, человек, там пограничнику либо фискалу просто там человек не понравится, его просто отправят там в конец очереди. но ну, это как бы, скажем, не слишком уж так, да, кричущий выпадок, скажем. А был один случай, например, когда э, человек э, ехал с неконтролируемой территории, приехал в контрольный пункт, оставил, э, припарковался на обочине, отошел от машины, на какое-то время, в это время проезжала машина с пограничниками, они увидели, что стоит машина пустая без водителя, остановились, посмотрели, что водителя нету. После этого пограничник ножом порезал шины, на на, на автомобиле. Ваши и мониторы по... это видели? Это... Да, наши мониторы это видели. Как пограничник э -э Да, то есть ну, на тот момент мы не знали, кто это, потому что просто он был без бейджа. Обычно mm -hmm. все э сотрудники э -э пограничной службы либо фискальной, они носят бейджи. Этот был без бейджа, но мы зафиксировали, наши мониторы зафиксировали номер машины, на которой он был. И мы на следующий же, точнее, в этот же день мы отправили жалобу в пограничную службу и в Минобороны. Но ответ, который нам пришел: ну, точнее, после того, как наши мониторы это зафиксировали, они даже видели, что человек, которому порезали колеса он вызвал сразу полицию, приехала полиция, но к тому времени, пока она ехала, уже вернулся этот пограничник сказал, что мол, ты тут каждый день ездишь, мы, у нас есть все твои паспортные данные, и по сути заставил его отказаться от каких-либо претензий. И ответ, который пришел к нам на нашу жалобу было такого, что, ну, поскольку человек там претензий не предъявлял, то как бы происшествия никакого и нет. Напоминаю, слушатель, у нас в гостях Андрей Богданович, правозащитник, говорим о нарушении прав человека на линии соприкосновения. с вашего позволения, я уже так бегло скажу mm -hmm. про остальные пункты, да, это пустые логистические центры, мы вот неоднократно и в нашей программе говорили, что власть построила так называемые продуктовые хабы, да, в которых жители оккупированной части Донбасса могли бы покупать продукты, вещи и возвращаться обратно. Люди не знают, я так полагаю, да? нет информации о том, как к ним добраться, там очень мало продавцов и так далее и тому подобное. Следующее — это сопротивление наблюдателям со стороны по, наблю... проверяющих органов, да, то есть вы, насколько знаю, у вас был случай, когда ваших проверяющих не пустили на КП Зайцева, да, да. просто запретили туда приехать. То есть в первый день был, была проверка, приезжала какая-то из антитеррористического центра, они в первый день нам стали просто передвинуть нашу палатку, в которой работали наши мониторы, там на 100 метров от контрольного пункта мы это и сделали, а на следующий день, когда уже следующая группа мониторов в следующий рабочий день приехала на контрольный пункт, и им вообще не выдали бейджи, чтобы попасть на территорию контрольного пункта. с а чем это сути? связываете? Ну, связываем напрямую с теми либо, жалобами, которые мы отправляем, с теми нарушениями, которые мы фиксируем. И вот даже вот на, я упоминал, после фиксации случая того, же порезали колеса на автомобиле, мы написали жалобу, и на следующий, либо через один день, нашу палатку тоже кто-то порезал ножом. То есть это произошло ночью, поскольку ночью наших мониторов нет, только днем находятся во время работы контрольного пункта, тоже мы как бы не знаем, кто это, но предполагаем, что это опять же кто-то со стороны либо пограничников, либо военных. Мы связались с Олегом Слободином, пресс-секретарем Госпогранслужбы Украины. Он в курсе вашего отчета, и вот как он прокомментировал его принципы пункта служба в пределах компетенции отвечает за контроль лиц и транспортных средств, но мы не отвечаем за заминирование территорий или же за обустройство контрольных пунктов въезда-выезда. Поэтому на этот вопрос за комментариями лучше обратиться к вооруженным силам и к военно-цивильным администрациям. Все вопросы организационные, хозяйственные и так далее и тому подобное – это вопрос их капитана. Мы отслеживаем ситуацию и по тем жалобам, которые приходят к нам от людей, и от той информации, которая нам приходит от громадских организаций, мы реагируем немедленно, потому что на этом направлении, на стратегически важном в данном случае и политически важном для страны направлении в случае хамства, в случае злоупотребления персонала они не должны быть. Поэтому по каждому такому факту в любом случае проводится расследование и принимаются меры относительно, самые жесткие меры относительно наших военнослужащих. Если наши военнослужащие разрешают себе... Делать то, что нельзя, Мы просим обращаться на нашу горячую линию телефон в Киеве 527 63 63. Это был Олег Слободян, пресс-секретарь Госпогранслужбы Украины. Он просит всех, кто видит нарушение прав человека со стороны пограничников, звонить по киевскому телефону 044-527-63 63. У нас в гостях Андрей Богданович, правозащитник. Андрей, вот рекомендует Олег обращаться по поводу всех этих проблем. Не к Госпогранслужбе, а к Донецкой областной государственной администрации и Минобороны. Вы обращались, на я знаю, что вам сказали? Да, мы раз и по заминированию в том числе обращались и в погранслужбу, и в Минобороны. Но на данный момент ответы, которые и в военно гражданскую администрацию, но все ответы, которые нам приходили, это были просто перенаправления стрелок, скажем так, там Минобороны на погранслужбу, служба на Минобороны, Донецкая администрация тоже там на пограничном, ну, то есть просто замкнутый круг, и никто на себя ответственность не берет за решение этих вопросов. К нам по телефону присоединилась Евгения Величко, координатор Донбасс-СОС. Евгения, здравствуйте. Евгений, все ли проблемы, которые есть на пунктах пропуска, вот зафиксированы в этом отчете, что как вы можете его прокомментировать? Ну в принципе, отчет, конечно, неплохой. Общие проблемы освещены, но я не могу сказать, что проблемы освещены все. Я не могу сказать, что даны конкретные механизмы решения этих проблем. А вот, последнее, что я у вас слышала относительно разминирования, погранслужбы не занимаются разминированием. Этой территории за разминированием именно этой территории занимается конкретно штаб АТО. Поэтому обращаться к погранслужбе по поводу разминирования или к Минобороны, ну, как бы не совсем логично. Евгений, а маркировки, маркировки, допустим, указ, указательными табличками, что эта территория заминирована? ГСЧС и, опять же, таки штаб АТО. Но в результате все это было поставлено за счет волонтеров, за счет Красного Креста, за счет врачей без границ, если я не ошибаюсь. То есть все это было поставлено за счет общественных организаций. Но непосредственно разминированием этой территории мы обращались в ГСЧС по этому поводу. Они сказали, что вся прифронтовая зона разминируется за счет штаба ТО. А, Евгения, с чем еще, с какими жалобами вам, вам звонят люди по поводу пересечения линии разграничения? А, самая основная, самая большая жалоба – это очереди и очень медленный досмотр причем досмотр скажем так он не всегда регламентированный в один день на одном посту могут досматривать машины полчаса в другой день на этом же посту досмотр может продолжаться пять минут от чего это зависит никто не знает Но, скорее всего человеческий фактор что-то еще но сейчас, вот именно на сейчас, самая большая проблема, на которую, к сожалению, ни мы, ни фундация никак повлиять не можем, это так называемые посты ДНР. Это таможные или пограничные посты, как их правильно называть. Это по... в Зайцевском направлении это Никитовский пост, и в Мариупольском направлении Еленовский пост. Ну, еще в направлении а, через Новоазовск это пост Октябрь, у которого совсем маленькая пропускная способность. То есть там люди стоят сейчас очень долго, очень медленно пропускают транспорт, там беспредел очень большой. Но на это мы повлиять не можем никак. Евгений, последний вопрос. Как-то в последнее время участились или стало меньше жалоб на украинских пограничников, на штаб АТО вот в плане пересечения границы? То есть становится ли там лучше? Делает ли власть уроки? Это, честно, это смотря как посмотреть. Учитывая, что основное время простое сейчас проходит на постах ДНР, когда люди подъезжают к нашим украинским постам, у них просто ощущение, что они попали в рай, когда они за полтора часа все посты пролетают. А до этого они мариновались часов шесть. То есть все познается в сравнении. Спасибо. Это была Евгения Величко, координатор Донбассоса. У нас в студии Андрей Богданович, правозащитник. Андрей, сейчас, скажите, сейчас мониторы уже не работают, так полагаю, на контрольно-пропускных пунктах? У нас э, мониторинг закончился 4 февраля этого года, но мы где-то через месяц-полтора планируем все возобновить. Причем, если до этого мы мониторили только и новотроицкое то сейчас мы хотим все на данный момент 5 работающих контрольных пунктов... Пунктов э, планируемых мониторингов в течение года, до конца года. Скажите, вы довольны вот результатом своего отчета и тем, как на него реагируют вот органы власти? То есть, есть ли смысл вообще в этом мониторинге, если, э, ну, как вы говорите, ведомство перебрасывают, да, ответственность друг на друга, э, либо просто не устраняют проблему? Ну, однозначно, э, по нашему мнению, нужно продолжать этот мониторинг, потому что, во-первых, э, то есть если бы мы его не проводили, опять же, проблемы не все бы были известны. То есть да, даже если на данный момент что-то и не решается, то хотя бы понимаем, что решить нужно. И также, также мы все вот эти э, информацию с нашего отчета мы также подали в Комитет Верховной Рады Украины по правам человека. Раз недавно были парламентские слушания, и мы подали свои тоже предложения на основании нашего отчета чтобы включить рекомендации в рекомендации парламентских слушаний. То есть, если это внесут в тот документ, то это тоже будет достаточно таким хорошим шагом к тому, чтобы эти проблемы начали решаться, потому что рекомендации парламентских слушаний — это официальный документ, на который можно ссылаться, и, скажем так, уже игнорировать те проблемы, которые озвучены в нем, будет намного сложнее власти. Что касается того, что даже если сейчас не реагируют на какие-то проблемы, то даже сам факт присутствия наших мониторов на контрольных пунктах, он уже... Сдерживающий э, фактор. Да, определенно сдерживающий фактор. И там и пограничники, и фискальная служба, они уже более, скажем, внимательно будут относиться к людям, которые пересекают линии. Спасибо, Андрей. Линии. К сожалению, время наше заканчивается. Напоминаю слушателей, у нас в гостях был правозащитник Андрей Богданович. Мы говорили о соблюдении прав человека при пересечении линии разграничения. Не переключайтесь.